Всем привет! В общем, не удержался и купил Tempotec V3. Послушал его пару дней и продал. Это не мой Tempotec, это сотрудник. Мы поменялись на время, чтобы я обзор сделал. Решил все-таки сделать обзор. Я ему свой фил отдал послушать. Нет. В общем, не об этом. Почему продал? Просто очень долго я сидел на X7 II FIO и думаю, звук как бы вроде устраивает, но захотелось чего-то новенького. Думаю, вдруг технологии пошли вперед. Может, сейчас уже по-другому как-то все, может, лучше будет. Да и цена как бы, бюджетный плеер, почему бы не взять. Но не все так просто. То есть первое впечатление плеер производит отличное. Но потом, спустя время, начинаешь понимать, что что-то здесь не так. И понимаешь, что звук простой. То есть он приукрашен. Но это при то, что приукрашен, я ни в коем случае в минус ему не заношу, потому что как раз это и хорошо, потому что разрешения не хватает, детализации. Надо чем-то брать. И вот немножко приукрасили звук. У него есть один большой жирный плюс у этого плеера. Здесь положили хороший бас. То есть количественно, вот как мне нравится, его чуть больше, чем надо. И за счет этого вес инструментов всех, тело инструментов ощущаешь полновесно Из минусов, что мне не понравилось, во-первых, я, видно, отвык, вернее, не отвык, не нравится мне слишком, такая подача, как сказать, вокал, запилы вот эти на вокале, когда ноты тянут певцы, неестественно, вот это увеличивается, там буквы какие-то, там неважно, идет прям запил. Это якобы, эффектно, но оно так топорно здесь сделано, как-то простовато, что после X7 II уже такое слушать не хочется, откровенно говоря, но для этого есть смартфон, можно в смартфон втыкнуть наушники и получить вот эти эффекты все такие. Все-таки, покупая плеер, хочется, чтобы немножко искуснее звук был, и утонченнее, не знаю, как сказать. То есть вокал мне не понравилось слушать. Эмоций мало, потому что разрешения не хватает. Но зато вот эти вот надбавочные какие-то, я не знаю, говорят, якобы он там АЧХ у него идеально ровная. Может, на графиках оно-то и ровное, но по ощущениям абсолютно неровное. И верхние частоты тоже их нет. То есть нижние верхние частоты, а именно настоящих верхних частот здесь я не услышал. Я не говорю, что у меня золотые уши, я музыкальную школу не заканчивал, премию золотые уши не получал, но мне не хватает верхних частот. Несколькими наушниками я и на этих слушал, FH5S FIO, на Soundrime SR5, которые очень долго мои любимые были. И сейчас мне нравится. У них плюс в том, что их от смартфона хорошо слушать. То есть мне все равно, в какой источниках подключишь. Это такие для искушенного меломана, скажем так, наушники. Здесь уже детализация выше. В этих еще выше. Их уже подключать к этому плееру вообще смысла нет. Их даже к FIO X7 II подключать тоже особого смысла нет. FIO X7 II идеально вот с этими наушниками играет и с этими. Эти наушники у меня спелись только с Coles 361. Вот эта связка моя любимая. Именно, они друг друга стоят, наверное. Поэтому, с Cools'ом я не буду сравнивать. Да и с FIO X7 II сравнивать нельзя, потому что цены разные, бэушный
X7 II стоит двадцатку, а этот можно за 11-13 тысяч купить. Ну, у меня не с чем больше сравнить. X5 II у меня был, но я по памяти не могу сравнить. Я сравнил методом переключения. Вот X7 II тут лежит, а здесь Темпотек. Ну, мне сравнивать не надо было, я же говорю, я включил Лану Дел Рей, допустим, мне иногда она нравится слушать. А я не чувствую вот этих эмоций каких-то. То, что тускло, во-первых, все из-за того, что ВЧ нет. Плюс надбавочные вот эти какие-то вещи на вокале, которые в визг, в крик превращаются. Оно некрасиво звучит. Может, кому-то такие эффекты нравятся, но это, знаете, как-то слишком... Знаете, как тюнингуют Жигули вот эти люди, там облепливают чем-то. Ну, кому-то нравится, мне такое не нравится. Если Фио X7 II, там тоже он нечестный, говорят, якобы он там околомониторный. Я вообще не могу сказать, что Фио X7 II околомониторный. Там тоже вот эти надбавочность есть на вокале, чтобы красивее звучало. Звук у него не мониторный, не такой уж и естественный. Там он вообще мультяшно воспринимается, как будто смотришь аниме какое-то. То есть, если это ты слушаешь, ты как кино смотришь, да? А Фио X7 II это все-таки мультяшный анимешный звук, но он нравится, он не надоедает, там нету таких дешевых каких-то таких эффектов. Если там есть какие-то приукрасы эффекты, то это воспринимается хорошо, ну, это нравится, они не надоедают. Этот плеер, он просто слушаешь, понимаешь, что тебе ну, информации не хватает, в не доложили, запилы. Ну, зато здесь есть бас. В отличие от Fio X7 II, здесь баса положили чуть больше, и это прикольно. Блин, я не хочу ругать этот плеер, потому что по удобству использования вообще идеал. Маленький, все четко, вот интуитивно понятно. Я не знаю, мне нравится он, ну, внешкой, как, ну, юзабилити, как пользоваться им. Ну, звук просто уже, видимо, мне не подходит. Если человек как первый плеер берет его, я уверен, что понравится. Если не было до этого там Fio X7 II, вот у меня, ну, как был какой-то там свисток, может, или вообще не было ничего, тогда идеально. Ну, я думаю, не разочарует он. Вот такие наушники можно слушать. И эти, а можно и дешевле. У меня ТРНки валяются, я просто уже не хочу их достать. В общем, не знаю, что сказать. Ну, я продал, не жалею. Мне уже это не мое, как бы. А человек вот им пользуется, ему очень нравится, он в восторге от него. Поэтому, ну, все вроде.